Очередной день, друзья. Очередной выпуск по эксплуатации Максима. Как, Макс, правильнее сказать, что мы сейчас делаем? Тормоза. Мы делаем тормоза. Получается, стучало колесо, что-то в колесе стучало. Тормоза нажать? Сейчас паузу нажму. Пыльничек немножко слез, понял? Пыльничек слез. Так, ну сейчас я расскажу. Получается, друзья, стучало, что в колесе, когда ехали. Ну, разобрали, глянуть. Вот, получается, выработался тормозной диск. Лопина на нем. Он еще пару дней на нем поездил, пока купили новый. А, и вот колодка тоже рассыпалась. Купили новый на разборке. Вот он. Хороший, толстенький. Ну, он притрется. И колодки купили. Колодки 420 рублей, за 400 отдали. 4 штуки. 2 комплекта получается. Вот. Ну, будем еще что-то делать, буду обязательно показывать. Не клинит, не колесо. Ты сейчас тормозил уже, да? Да. Плохо тормозит? Держись, в смысле? Мать! Вот в каком смысле держись? Мне не нравится. Тебе не нравится? Че? А, ну подожди, диски сейчас крутятся. Диски крутятся, они же там даже вообще не касаются почти, наверное, ничего. Ты любишь, когда резче? Ну, конечно. Ну, сейчас ты тормозил, я вперед уезжал, как бы, зачем оно надо? Не, слабо Придется. В принципе, если остановиться смогу, уже хорошо. Я вообще не знаю, зачем эта педаль тормоза нужна. Конечно, машина для скорости создана. Что делать спереди, все. Да. Сотку, чтобы прибираться. Мне кажется, побыстрее. Хера, если я по старой колодке ключом ударил, она рассыпалась. Она по-любому оботрется об диск быстро.